У-ху-ху! Привет, малыш Ру! Привет, тигруля! Мы сегодня идем к нашему другу кролику. Он собирает урожай, и мы ему в этом деле поможем. Ух ты! И там нас будут ждать наши друзья Винни-Пух, Пятачок и Ослик Иа. Ну что, попрыгали к ним на перегонки, кто быстрее? Давай! Привет, друзья! Привет, тигруля! Привет! Привет! Здравствуй, тигра! Ну что, мы все собрались, чтобы помочь нашему другу-кролику собрать его урожай. Вы нам поможете в этом, ребята? Итак, для сбора урожая вот что вам нужно будет сделать, друзья. Винни, ты найдешь дыню. Ух ты! Я люблю дыни. Они желтого цвета, как мой любимый мед. И по вкусу напоминают мой любимый вкусненький мед. А ты, тигруля, найдешь арбуз. У-ху-ху! Классно! Я люблю арбузы. Они такие же полосатые, как я. Пятачок, а ты поможешь собрать мне яблоки и банан. Хорошо. Ослик Иа, а с твоей помощью мы соберем апельсин и лимон. Хорошо. А мне, что мне собрать? А ты, малыш Ру, соберешь сливы. Ух ты! Ну, а я займусь виноградом. Ну что, время начать? Ребята, я закончил собирать виноград. Он бывает двух цветов. Вот это виноград синего цвета. А вот этот виноград зеленого цвета. О, я вижу, что Винни-Пух уже справился со своей задачей найти дыню. Да, я нашел дыньку. Она желтого цвета. А вот и тигруля справился со своей работой. Вот я и принес арбузик. Он зеленого цвета. Смотрите, друзья, какой я нашел желтый банан. А вот еще я нашел два яблока. Одно желтого цвета, а одно красного цвета. Ребята, посмотрите, какую я нашел синюю сливу. Молодец, малыш Ру. Я нашел еще один фрукт, но я не знаю, что это. Малыш Ру, это тоже слива, только она желтого цвета. Это желтая слива, ух ты! А вот и я принес апельсин. Он оранжевого цвета. Молодец, ослик. А еще я нашел лимон. Он желтого цвета. Спасибо, ослик. Ребята, мы закончили собирать урожай. Ну что, еще раз посмотрим на фрукты, которые мы собрали? Это виноград. Он синего цвета и зеленого цвета. Это дыня, она желтого цвета. Это арбуз, он зеленого цвета. Это апельсин, он оранжевого цвета. Это лимон, он желтого цвета.
Это яблоко. Оно красного цвета. Это банан. Он желтого цвета. А вот это слива. Она синего цвета. Вот и все, ребята. Мы собрали наши фрукты. Спасибо вам огромное, друзья. Без вас я бы не справился. Как хорошо иметь друзей, которые помогут тебе. Ребята, всем до свидания и до новых встреч. До свидания.